холодов на нас наваливаются простуды, недомогание, кашель. Действительно, кашель порой досаждает человеку так, что он не знает, как с ним справиться, и все в его жизни становится немило. Он не может заснуть, он не может разговаривать. Кашель, как с ним бороться? Именно об этом мы сегодня с вами будем говорить, потому что в народной медицине существует огромное количество потрясающих рецептов, которые вам обязательно помогут. Итак, тема нашей сегодняшней программы – рецепты от кашля. Вы знаете, я хочу пригласить сейчас к нам в студию героиню, у которой проблема была схожая с вашей. Она тоже певица, она тоже пела в хоре, и она тоже чуть было не оставила свое любимое занятие из-за кашля. Но она вовремя нашла свое средство, оно ей помогло, может быть, поможет и вам. Встречайте, у нас сегодня в студии Валентина Шкрипко. То-то нам попеть, то-то погулять, и можно дома нету никого ругать. Можно дома нету никого ругать, доктор батюшка, да пусти погулять. Я гулять пущу, но шкуру спущу, шкура волочится, да гулять хочется. Доброе утро. Утро доброе. Прошу вас, присаживайтесь, пожалуйста. Валентина Петровна, для творческого человека угроза потерять любимое дело, наверное, самое страшное, что может быть. Расскажите свою историю. Что с вами случилось? Ну, история банальная, можно сказать. За 40 лет деятельности, а я работаю столько лет, да, всякое бывало. Охлажденные залы, вы знаете. И поэтому переохлаждаешься. И хроническое заболевание – это вот горло, нос, бронхиты, носоглотка. Анзелиты, все Да, вот это, да, все это болит. Анзелиты. А тут возраст накатил, килограммы пошли. Я призадумалась, Геннадий Петрович, думаю, себе надо бы. Кашель. А кашель с кашлем – это вообще особый случай. Ни в коем случае не запускать. Вот при малейшем надо быстро, кардинально принимать меры. Я привезла тут рецепт один, помимо упражнений, у меня еще, я покажу один народный, простой, но очень действенный рецепт. А упражнения какие вы покажете? А упражнения то же самое, поскольку я не просто занимаюсь, пою, а я руковожу народным ансамблем. Какие упражнения вы А упражнения делаем вот какие вместе. Если кто приходит и не в голосе, а надо выступать. Я говорю, девчата, быстренько, надо правильно дышать. Понимаете, даже обыкновенные руки поднять вверх и опустить, но когда поднимаем, мы дышим ртом, допустим, а выдыхаем носом. Студия может подключиться. Поднимаем ручки, вдыхаем ртом и выдыхаем через нос. Шумно даже. И так не менее 10 раз. Вот уже зазевали даже, понятно? Кислород пошел уже, да. Второе упражнение. Второе упражнение. Это поставили руки на плечи. Мы помассируем грудную клетку. Тем самым, там это все, где у нас что залежалось. Вставайте, уж вам Девчата, поднимайтесь. Где что залежалось, скопилось. Давайте оттуда его потрясем. То же самое. Теперь через нос вдыхаем, а через рот шумно выдыхаем. И хлопаем себя. И раз. И так 10 раз. И все. А заканчиваем упражнение очень звучно, поскольку у нас коллектив, мы даже трехголосие поем. Руки сюда поставили, бьем по грудной клеточке и произносим звук. И все. А теперь рецепт. Шерстяной носочек. Берем носок шерстяной, окунаем его в мисочку с горячей водой, берем кусок хозяйственного мыла, отжали, потому что все это положить на воспаленное место, горло или грудь. Обязательно носок должен быть, желательно, не стиранный. Овечья шерсть содержит в себе серу, которая вот участвует в этом процессе и способствует отторжению мокроты. Намыливаем вот это все. Танюш, это я тебе готовлю, дорогая моя. Лечить тебя всей студии будем. Вот. Ну, такую красоту портить не будем. Носочек прикладывается вот таким образом. Пергаментом, целлофаном заворачиваем и шерстяным платочком. Ну, давайте нам мне тогда уж сделаем, я свою горло. Пожертвуйте. Да, пожертвую, что-то. Ну, давайте, попробуем. И то есть это на ночь делать? Да, на ночь.
А потом еще выпить вовнутрь теплого молока с медом. И вы здоровы. Да. Хорошо. Я пока так похожу и одновременно сделаю небольшое замечание. Вот смотрите, существует кашель сухой. Для того, чтобы с сухим кашлем справиться, необходимо вот как раз такие продукты есть, как козье молоко, теплое, что-то жирненькое, для того, чтобы эта сухая мокрота стала более текучей и могла отходить. Но если кашель у вас мокрый, то здесь уже ни молоко, никакие жиры. Тут уже совсем идут такие средства, которые бы разогревали, разжижали, но не добавляли никакого масла, никакой слизи. Это очень важно. Татьяна Владимировна, еще об одном средстве, как бороться с кашлем, нам расскажет наш следующий герой Андрей Беляев. Сегодня у нас присутствует в студии. Проходите к нам сюда, пожалуйста. Доброе утро. Вас тоже мучил кашель? Меня очень сильно мучил кашель. Я вылечился исключительно при помощи собачьей шерсти. А откуда узнали о том, что это помогает при кашле? Ой, очень давно, когда еще был маленьким, прабабушка меня все время укутывала то шарфиком, то безрукавочкой, то варежки, то носочки. И все это пряла из собачьей шерсти вот на такой вот прялочке. Именно на этой вот прялочке даже. Как интересно. И вы научились прясть? Ну, получилось таким образом, что очень сильно простыл на рыбалке. Мучил кашель. Ну, буквально не спать, не сидеть, ничего. И тут я, конечно, естественно, вспомнил про свою бабушку. Тут же уехал в Ярославль. Она не колется? Вот дайте-ка попробуйте. Попробуйте, пожалуйста. Тут же уехал в Ярославскую область. Нет, не колется, смотрите. Ой, хорошая какая она. Залез на чердак, достал эту прялку, привез домой, научились прясть. И связал вот такую вот манишку. И теперь, когда вы идете на рыбалку, вы ее одеваете? На рыбалку, когда иду, одеваю ее. Если что-то заболело, бронхи, легкие, горло, обязательно одеваю вот эту вот собачью шерсть. И хочу преподнести вот этот вот подарок нашей героине. Я считаю, что обязательно все болезни у нее уйдут. Почему она помогает? Я сейчас объясню. Ведь это собачья шерсть. Происходит, во-первых, это тепло. Живое тепло. Во-вторых, это микроукалывание вот этой вот собачьей шерсти вот этими вот иголочками. Сам человек его не чувствует, но они проходят. Он разгоняет кровь. Во-первых, улучшается кровоснабжение. И снимается статическое напряжение с мышц. То есть расслабляются мышцы. И благодаря этому любое выздоровление происходит, по-моему, ну, в 2-3 раза быстрее, чем при приеме любых каких-то ни было можно сказать, лекарств. сейчас услышали, я бы хотела знать мнение специалиста. У нас сегодня в студии присутствует врач-терапевт Ольга Лях. Ольга Васильевна, здравствуйте. А что вот вы можете посоветовать и нашим героиням, и всем, кто нас сегодня смотрит, как все-таки правильно лечить, не запускать вот так вот кашель? Что нужно делать? Ну, обязательно нужно сходить к доктору, проверить, нет ли каких-то новообразований, нет ли вот инородного тела, особенно у детей. Флюорографию сделать? Да, наверное. конечно. Ну, а потом уже вместе с доктором выбирать метод лечения. А как вы лечитесь, когда начинаете кашлять? Я пью отвар настурции. Отвар настурции? Расскажите, как вы его делаете? Ну, столовую ложку настурции. Семян? Нет, Листьев? сушеных растений, кроме корешка. Цветочки? То есть Кроме все вместе? корешка, весь стебель, листья, цветочки сушеные. Добавляю туда травки, какие есть, так сказать, под рукой. Может быть, зверобой, листья малины. Мяты какие есть. И на стакан кипятка вот столовую ложку этой смеси. Но должна быть половина настурция, а вторая половина вот любого сбора трав. Да, настаивается, ну, на литр получается где-то, может быть, горсть вот этой вот смеси. И какое действие оказывает этот чай? Этот чай очень хорошее действие оказывает. Если кашель появился, то он проходит буквально за сутки. Если кашля еще нет, я, в общем-то, вот первый раз заметила, что кашель появился, в течение суток я его вылечила. А в следующий раз, чувствую, появилось какое-то давление вот в груди. Чтобы не дожидаться, когда будет кашель, я вот пропила вот это в течение дня литр этого настоя, и кашель даже не появился. То есть в случае нашей героини, если бы после этого концерта, когда она чувствовала, что она продрогла, замерзла, она бы сразу день-два